75. Ни мало, ни много. 75 мирных лет для страны. Только ночами мне снова и снова снятся герои той страшной войны. Дым и бомбежки, израненный город, немцам захвачен, разрушенный вдрызг. Но защитят его наши герои, духом несломленный Новороссийск. Я вместе с ними вперед наступаю, гибну под пулями, мерзну во льду. 75. Я опять засыпаю, снова в атаку со всеми иду. С Аветисяном бросаюсь без страха на амбразуры смертельную грань. Бью по фашистам с Филиппом рубаха и Севрюковым иду на таран. Дважды тараню с Борисовым фрицев, с Караханяном минирую лес. С Дусей Носаль, полуночной птицей, немцам чертей раздаем на развес. Вот с Африкановым правим торпеды, с моря по суше, где враг и не ждет. Следом с Плотнянским идем мы в разведку, взять языка, где и мышь не пройдет. На Новорессе с Каданчиком вместе освобождаем в руинах цеха. Предупреждали ведь гадов не лезьте. И в результате одни потроха. Мне Райкунов приказал, как отрезал, жизнью своей цем завод защитить. Ну а Сипягин и Куников Цезарь малую землю вручили хранить. Я с Бутылевым строчу с автомата, меряю берег в лежачий свой рост. Справа старшинов, и мы, брат за брата, немцу ломаем хребетную кость. Вновь амбразура, и я как матросов, только овчинников принявший взвод, телом прикрыл и солдат, и матросов, чтобы успели взорвать этот зод. Ваня Ефременко в ленты свинчатку, и мистер Шмидт и горят не спеша. С Мишей Корницким обвязан взрывчаткой, шаг прямо к немцам, в бессмертие шаг. С Леней Буткевичем лупим с винтовок, больше 300 уже на счету. Я Пискарев, из свинца мое слово. Я Миловацкий, Зубков, Тихоступ. Я Куропятников, Витя Чаленко, Витя Новицкий, Кулешин, Леднев. Я Соколов, Соловьев, Шинкаренко. Разный по возрасту, разных чинов. Сколько имен и оборванных судеб, каждый в России хранит обелиск. Вечная память, вслушайтесь, люди, их голоса в одну песню слились. Песня победы звучит неустанно, 75 мирных лет для страны. В каждой аллее, в улыбках, в фонтанах песня героев той страшной войны. Стихотворение Александра Фомичева «Снятся мне герои».